Мимо текла, текла река, плыли куда-то облака. Шел человек домой, дорога была нелегка. И человек мечтал о том, как он построит где-то дом и поселится счастье в нем, в доме том. Но когда он уставал, то непременно напевал песню любимую свою, ту, что пою. Дом, как известно всем давно, это не стены, не окно, даже не стулья со столом. Это не дом. Дом — это то, куда готов ты возвращаться вновь и вновь, радостным, нежным, добрым, злым, еле живым, еле живым. Дом — это там, где тебя ждут, там, где надеешься, поймут, где забываешь ты о плохом. Это твой дом. За облаками в вышине, там чудный дом, там чудный дом построен тебе и мне. Вот тут я немножко путаюсь. Там дом построен нам Христом, чтобы жить с Отцом, но чтобы в вечном доме жить, надо в земных домах хранить свет и любовь, тепло и свет. Ой, тоже путаю. Вечный завет. Знаешь, да?